Остановитесь, я вас прошу, не заглушайте совесть, посидите с ней наедине. У нее для вас хранится повесть, та, что ждет прочтения в тишине. Может быть, обрывки от послания неуместно, а возможно вспять. Слышитесь уже, но как ни странно, вы не дали шанс им дозвучать. Вы спешили или отмахнулись, или отложили на потом, но назад к тем мыслям не вернулись, истину оставив за бортом. Я прошу, не заглушайте совесть. Я прошу, остановитесь. Не настолько важен ваш забег. Выдохните, вслушайтесь, склонитесь. Дайте совести расковырять ваш грех. Обличение даст плод покаяния. Просветлеют мысли, мир замрет. Потеряет смысл расстояние, небо в вашу душу снизойдет, и тогда наступит озарение, истина захватит вас в поток, даст вам шанс на переосмысление и дополнит в повесть новых строк. Если вы в делах, возьмите отпуск, встаньте в 5 утра, коль мало дня. Если душно, выйдите на воздух, если шумно, вслушайтесь в себя. Если мчитесь, нажимайте тормоз, совесть, редкость, суете, сует. Чтобы уловить нежнейший голос, выключите даже интернет. Вы начнете замечать рассветы, ценности опять начнут блестеть, встанут на места приоритеты, над землей вы сможете взлететь и понять, как дороги улыбки, детский смех, а не зарплаты чек. Дороги забытые ошибки, дорог не престиж, а человек. Дорога не цепочка на шее, а совет, что прошептала мать, дорого не то, что стоит денег, дорого, что страшно потерять. Я прошу, не заглушайте совесть, посидите с ней наедине, у нее для вас хранится повесть, та, что ждет прочтения в тишине. Люди, нам ведь нужно так немного, в душах Слово Божье оживить. Я прошу, не вынуждайте Бога вас от суеты остановить. Аминь. Слава Богу.